Здравствуйте, дорогие друзья. Вот снова написали стихи, хочу с вами ими поделиться. Называются «У моря». Птица свистит вдалеке, вечер уходит за море, прожектор горит в маяке. Я не бывало спокоен, сколько себе повторял, надо быть ближе к природе. Все в жизни, в общем-то, зря, бесследно куда-то уходит. Сижу у спокойной воды, сплошное умиротворение. Вода размывает следы, и сумрак вобрал в себя тени. Углями дотлеет закат, и облачность дымом растает. Я красного выпил стакан, а вечер все тает и тает. Внутри так приятно тепло, вокруг так приятно прохладно, грядущее в общем прошло, былое вернется обратно. Чернеют кусты за спиной, как черное море мне шепчут, расстанься скорее с виной. Молчу и ничуть не перечу, прожил как прожил, все равно. Еще пока даже не 30, я пить продолжаю вино. Мне хочется согласиться. Тусклей, тусклей горизонт. Все тише и тише и тише. И облако тихо ползет, как серая кошка по крыше. Сутуло сижу на песке. У ног серебристая пена. Бутылка пустеет в руке, как память моя постепенно. Темно. Только звезд не видать, а мне одному и неплохо. Не хочется пляж покидать, сидел бы всю ночь одиноко. Луна, как небесный туннель, а свет на воде, как дорога. Идти не хочу я в отель, хочу я подняться до Бога. Пустая бутылка лежит, вино с моей кровью смешалось. Как сильно мне хочется жить, аж сердце от радости сжалось. Почти уже полночь прошла, рассвет с фонарем где-то ходит. Взлетает поспешно душа, по мягким ступеням восходит. Купить бы здесь маленький дом с окошками с видом на счастье. Душа, полетай, а потом на землю с небес возвращайся.